Области. Я написала стих, посвященный сейчас нашей обстановке, и хочу донести до всех. Вы даже в это? И... Донецкая область, город Харциск. И там зарастревают, да, активные Да, диета. мы уехали из там... дома, сейчас тут пытаемся. Давно? давно? Месяц. А скажіть, ви поїхали з дому, тому що ваш дом прийшов його розбомбили, чи, чи просто. Ні, ви... окна поки полопали, сказали. І неможливо а там жити, так? Да? Не, не, багато роз'їхалось. Роз да? Да. Ну і ми все зрозуміємо з вашого вірша, правильно розумієте? Да. Увага! Поки рахуються гроші, слухаємо по тесу Аллу з Харцизська Донецької області. Стих називається Що ж ви, браті росіяни, Що ви, браті росіяни, розв'язали грязну війну? Ой, простите. Да. Что же вы нам, братья россияне, подложили грязную свинью? Вы заметьте, развязали сами с нами настоящую войну. Мы же с вами самые родные, ближе в целом мире не найти. А теперь навеки и отныне с нами вам совсем не по пути. Не собрать нас большего единого, не сидеть нам за одним столом. Как ты мог своему брату в спину кинуть след идущему ножом? Вы сейчас спокойно дома спите, но ну, а нам сегодня не до сна. Градом установками бомбите, братьев своих мир дома вы спокойно лепите пельмени пьете чай с домашними в тиши но ну а брат твой в качестве мишени, по которым бьют боевики. А у нас же стало по-другому. И у вас такого не найти. С автоматом у родного дома не стоят с ружьем боевики. От войны просил спасти сынишка. И за руку крепко взял меня. Как же ты, Россия, пала низко, чтоб пугать безвинное дитя. Называешь ты меня Бендерой только потому, что я люблю милую, родную. Украину, там, где родилась и где умру. Слава тебе, наша Украина. Славить будем мы тебя всегда. Ты для нас одна и неделима. Слава тебе, сильная страна. Спасибо.